Недалеко от Тамбова есть маленькая, ничем не примечательная деревушка. Есть там один дом, события, произошедшие в котором самые старые жители деревни до сих пор вспоминают со слезами на глазах. Это было где-то в 1930-х годах. В доме жила молодая семья, муж, жена и двое детишек. Все бы ничего, но каждый вечер соседи слышали крики и ругань. Муж избивал своих домочадцев за малейшие проступки. Жена ходила вся в синяках и ссадинах с вечно рваной одеждой. У сына были выбиты почти все зубки, а девочка была с покромсанными ножницами волосами. Все жители давно говорили ему идти от этого человека. Всей деревне обещали поддержку. И вот, наконец, не выдержав очередных побоев и издевательств, женщина собрала пожитки, одела детей и решила уйти. Но не тут-то было. Муж, увидев это, схватил женщину и запер на чердаке. Долгие дни она стучала в окно. Долгие дни дети плакали, не переставая. Местные мужчины пытались подойти к дому, но муж им грозил выстрелами из ружья. Потом все прекратилось. В доме повисла мертвая тишина. Один старик, собравшись с духом, решился пойти внутрь дома, но тут же вылетел оттуда с криками. Жители рассказывают, что женщина умерла от голода. Ее тело так и не нашли у чердачного окна, а детей муж утопил в бочке, которую притащил со двора. Наверное, что плач детей довел его, а потом, осознав, что натворил, он повесился в доме. Говорят, и поныне все, кто ночью проходят мимо этого дома, слышат тихий стук в окно на чердаке. Ночью из соседних домов слышен горький плач малышей. Но самое жуткое, что когда стоишь в этом доме, даже днем слышен скрип висящего на веревке тела.